Дорогие друзья, но это не все. Вот смотрите, у нас это все пожарилось. Это горчичная семя пережаренная. Сюда же мы добавляем обычную соль морскую. Сейчас все это вместе мы подогреем и сделаем мешочки для прогревания грудной клетки. Вот, дорогие друзья, что у нас в итоге получилось. Это горчичное семя, которое смешали мы с солью, нагрели. И вот такие готовим подушечки.